Всем привет! Меня зовут Владимир Галинко. Я директор по стратегии в агентстве Cranberry. И хочу сказать пару слов о конференции. В принципе, мне все понравилось. Довольно насыщенная программа. Три потока, что сейчас редко. Причем три потока дополнены достойно. Все тренинги на агрессивной базе. Всем интересно. Понравилось то, что аудитория активна. Аудитория привыкла уже задавать вопросы задает. Toyota. Соответственно, получается, сейчас не могу, довольно сложно это сделать, даже если бы стоило. А, возможно, еще, еще, просто больше говорить, спикеров, еще больше людей и так далее. Но это уже, я думаю, вопрос в будущем. Так, конференция хорошая, материалы интересные, аудитория активная. Вот, возможно, хотелось бы, чтобы она была еще активнее, возможно, хотелось бы, чтобы все уже приходили, может быть, даже заранее подобными вопросами и могли их задать, и непосредственно пообщаться с Ларой.